Друзья, всем привет! Вы на канале Гараж Плюс. Сегодня я хочу устранить стук в передней подвеске. Как это будет, я вам сейчас объясню. Насколько вы помните, я при прохождении ТО-0 ездил к официальному дилеру и говорил об этом. Ну, они проверили на подъемник, сказали, никаких стуков они не выявили. Но я же слышу этот стук. Этот стук, он на отбой во время растяжки подвески. То есть при проезде лежачих полицейских. Сейчас я вам покажу, что тут у нас. То есть при проезде полицейского вот этот вот буфер ударяется о кузов, и происходит такой небольшой, но слышимый удар. Сегодня я его буду устранять, этот удар. Вы, наверное, спросите, а как, находясь на даче? И тут мы вспомним, что какое-то время назад я вам показывал одну вещь, которую я купил в автозапчастях. Это у нас так, где же, да, вот, это у нас всего лишь вот такая вот штуковина под названием экспандер. Как это все будет происходить? И сразу скажу, что идея это не моя. Подсмотрел на форумах. То есть сейчас мы его разрезаем пополам вдоль. Вот так. И получается у нас две половинки. И эти две половинки натягиваем вот между вот этими штуковинами. Посмотрим, что будет. Так, ну, а теперь пошли в гараж и будем резать. И вот теперь надо его вдоль аккуратно разрезать. Желательно, чтобы он был одинаковые половинки получились. Вот такие штуки у нас получаются. Сразу скажу, что экспандер нужен самый мягкий, потому что чтобы можно было его легче растягивать, иначе вы жесткий, вы его просто не растянете. Все, теперь пойдемте установим, посмотрим, что из этого получится. Попробуем. Берем одну половину.
Ну вот получается как-то так. Не знаю, как это себя поведет в дальнейшем. Я сегодня еду в Москву. Вот я как раз и проверю, как оно будет вести себя на неровностях. Ну, на обычных неровностях машина никаких звуков не издает. А происходит это только при проезде лежачих полицейских. И то не всех. И смотря еще на какой скорости проезжать. Так, ну здесь натягиваем аналогично. Фу, здесь получилось совершенно очень быстро. Ну вот так вот это выглядит. Так, взял я другую камеру. Теперь можно посмотреть поближе, как все это выглядит. Все очень плотненько. Я так понимаю, эти чашки же они поворачиваются, когда колеса поворачиваются. Надеюсь, тут тереть ничего не будет. Посмотрим. Если увижу какие-то потертости, я, конечно же, сразу это сниму. Вот, на этом все. Подождите, как все-то? Мы же поедем еще сегодня в город. И там мы уже, наверное, еще раз включимся. Не наверное, а уже точно включимся. И я вам расскажу, что же получилось. Лучше ли стало, либо хуже. Так, масло хочу проверить. Масло. Оно такое чистое, потому что я его поменял. Но это вы увидите в одном из следующих роликов. Так, ну все, мы тогда поедем. Так, друзья, тут добрался я до города. Ну, давайте послушаем. Ну, что я могу сказать? Стуки как были, так и остались. Не знаю, может быть, чуть-чуть стало меньше. И то я бы так не сказал. Не знаю. Короче, это какая-то шляпа какая-то. Ничего это как бы не помогает. Так что я сейчас, наверное, до гаража доеду и буду снимать, вытаскивать эти резинки. Ну, давайте еще раз. Не знаю, будет слышно или нет. Вот, слушайте. Нет, сейчас не было. Он на определенной скорости бывает. Ну ладно, в любом случае едем в гараж, и там я их сниму. Так, ну давайте посмотрим, что там с ними стало. Ну, короче, я их буду снимать. Эту как-то зажало совсем. Так, ладно, сейчас я сниму и включусь, а то одной рукой неудобно что-то совсем. Так, ну что ж, снял я, как видите, эти штуковины, скажем так.
Что я могу сказать? Миф этот развенчан. Во всяком случае, в моем случае. Я это видел, делали это на Дастере. Может, на Дастере это помогает. На Аркане мне не помогло это. Не знаю, с чем это связано. Вот, так что делать это смысла нету. На этом я буду заканчивать. Спасибо, что посмотрели это видео. Как всегда, жду комментарии экспертов. До новых встреч. Всем пока-пока.